Push me. Touch me. Like me. Let's do the action. Обзор инструментов. Гвоздострел. Промышленный гвоздезабиватель для монтажных работ любой сложности. Также используется при аварийном ремонте обшивок космических кораблей и станций. Перепрошивка блокирует предохранитель и многократно усиливает ток электропривода. В результате забойма подается и выстреливается с высокой скоростью серия из 6 гвоздей. Дополнительная настройка улучшает характеристики инструмента, в том числе активирует лазерный целеуказатель. Тест скорострельности. Боевой тест. Раунд 1. Второй раунд. Третий раунд. Экстремальный тест. Far from the server, while I copy information. But this is bad. Someone spotted our network intrusion. We are about to have some guests. Try to hold on until I finish.
encrypt the data. It's time to get out. Понравился обзор? Пиши в комментариях под видео.